Всем привет! Вы на канале iModelist, и с вами я, Виталий Новиков. Предыстория значит такая. Модель самолета Ла-7 фирмы Эдуард в 48 масштабе. Люблю продукцию этой фирмы, и у меня их много, и собранных, и начатых. Конкретно по этой модели. Собирать ее начала моя жена 3 года назад. Дошла до процесса грунтовки и потом торжественно модель ушла в долгострой. Лежала она, лежала, и я выпросил ее у нее. Долго просил, но уговорил. Итак, есть модель, она в грунте. Есть декаль, есть инструкция. Что-то из фототравления. И кое-какие детали отдельно. Первое, что я вижу неправильно установленную радиомачту. Это раз. А во-вторых, она мне будет сильно мешаться в дальнейшей работе. Удаляю ее. Поставлю на место в самом конце. После грунта модель шершавая. Надо шлифовать. Чтобы гладенькая была. Пилочки так нежно. Чпунь-чпунь. А здесь вот беда. Воздухозаборник утерян. И, видимо, безвозвратно. Но мы же моделисты, народ смышленый. Моделей много в запасе. Займу-ка я его у Ла-11 от Арка. По фоткам посмотрел. Вроде похож. Да. Его нужно шпаклевать. Но это не беда. К месту примерил, подгоню потом. Крашу изнутри, перед установкой. Потом тяжелее подзалезть туда будет. Приклеиваю деталь на место. В принципе, неплохо. Спасибо Arc Models. Шпаклевку, конечно же, добавил. Колеса уже загрунтованные и в масках. Но я нашел деталь части диска на плате фототравления. Нужно поставить на место. Визуально, на мой взгляд, теперь можно загрунтовать. Что не загрунтовано до меня: воздухозаборник, створки низ шасси, колеса, все. Буду использовать краску А14 от Акана. Ей окрашиваю ниши шасси. Стойки, внутренней части створок. Диски колес. Перед следующим шагом мне нужно поменять иглу и сопло аэрографа на меньший, 0,2 размер. Дальше работа будет тонкая.
Следующий шаг – это пришейдинг. Черной краской прохожусь по всем стыкам, углублениям, выпираниям, расшивке. Для нижней поверхности самолета использую краску фирмы Ганза или АМТ-7, ну если по советской классификации. Ганзу не люблю, но она у меня есть и надо использовать. Окрашенный низ шасси спрятал предварительно блютаком. Слоя 3 я дал примерно, результат нормальный. Перед нанесением следующего цвета уже нужно немножко повозиться. Сделать маски на поверхности, которые не нужно окрашивать. Если по-быстрому вам показать, то вот такой итог. Следующий цвет – это 331 Ганза или АМТ-11. Говорю, как написано в инструкции по сборке у производителя. Такой вот серо-синий цвет, ну ближе, конечно, к серому. Пятна камуфлирую при помощи блютака. Как по мне, это самый быстрый и дешевый вариант, так как блютак бессмертный. Его можно использовать многократно. Ну, я лет 5 уже использую. Пятна между блютаком, которые должны остаться с предыдущим цветом, заклеиваю обычным пакетом. Опять же, дешево и быстро. Третий цвет – это 317 Ганза или АМТ-12. Опять же, строго по инструкции. Самая, на мой взгляд, приятная работа – это удаление масок после окраски. Что же там внутри? Что там таится? Все ли я сделал правильно? Надо быстро посмотреть, ждать некогда. О, все хорошо, ничего лишнего не надул. Маски на нижней поверхности также аккуратно удаляем. Стволы пушек в модели заварены. Это не порядок. Это безобразие даже. Рассверливаю. Шток амортизатора крашу серебряной кисточкой. Нет, серебряной краской. Кисточка-то нормальная. Кок винта и капот окрашиваю в красный цвет. Масочки, конечно, предварительно наклеил.
Хромовым маркером Молотов окрашиваю ободки на капоте. Раньше я это делал на Ла-11 и получилось очень даже неплохо. Здесь что-то пошло не так, и хром после высыхания стал просто алюминием. Я, конечно, ожидал вау-эффекта, ну а сейчас просто покрасил. Для окраски панелей первый раз решил попробовать краску от фирмы ICM. Растворитель взял от фирмы MIG Production. Масок здесь пожалел прям и поплатился за это. Краска новая для меня, нет опыта ей пользоваться, поэтому забрызгал серебрянкой все крыло. Поэтому добавился для меня дополнительный шаг сборки. Убираю блестяшки. Перед нанесением декалей самолет в обязательном порядке нужно залить глянцевым лаком. Для этого пользуюсь, не разводя причем, лаком фирмы Model Service. Еще одна любимая моя часть – это нанесение декалей. Для помощи самому себе пользуюсь жидкостью для приварки фирмы Tamiya. Звезду на киле разрезаю ножом. А теперь еще раз покрываю модель глянцевым лаком. Это чтоб декали не блестели. И одновременно готовлю площадку для смывки. Стволы пушек окрашиваю в вороненую сталь. Ну или здесь в черненую. Наношу копоть на выхлопы и на пушки. Без фанатизма, ну прям самую малость. Пришло время старить самолет. Черная смывка и кисточка. После высыхания нанесенной смывки убираю излишки при помощи растворителя и ушной палочки. По хорошей глянцевой поверхности, это очень быстро.
Элероны высветляю очень сильно разбавленной белой краской. Ну прям очень сильно разбавленной. Добавляю проводку на стойке шасси. Для этого использую проволоку диаметром 0,2. Перед установкой окрашиваю ее в черный цвет, чтобы потом не мучиться. Теперь самолет встал на ноги, на колеса. Использую краску BAF от Tamiya для запыления. Тоже прям чуть-чуть. В основном по нижней поверхности самолета. И снова лак. Теперь уже финишный. Полуматовый. Убираю все, что блестит. И самая волнующая часть — это установка троса антенны. Для этой цели мне очень нравится использовать нить от фирмы Amamic. И вот такой у меня получился Лавочкин Ла-7. Ну и теперь самое интересное. Производитель и потом я допустил очень непростительную ошибку в постройке модели. Какую, заметили? Кто первый заметил и напишет ее в комментарии, подарю, прям вышлю модель Dodge с травлом за внимательность. Так что удачи. А на этом все. Временно с вами попрощаюсь. До скорой встречи. Ваш Я Моделист и я, Виталий Новиков.